Занимаемся освобождением заложников уже с июля 2014 года. Мы этим живем. Каждая история освобождения ⁇ это целая жизнь. Начиная от процесса переговоров, заканчивая военной операцией, когда мы заходим туда и забираем наших граждан. Граждан, которые себя отождествляют с единой Украиной. Мы боремся за целостность нашей страны, и когда мы передаем туда людей, которые совершали преступления против Украины, которые оточисляют себя с самопровозглашенными республиками, мы каждый раз с ними говорим, для нас они такие же граждане, как и те, которые живут в Киеве или во Львове или в Днепропетровске. Мы понимаем, что есть причины, по которым они порой, меняя свои идеи, отчуждаются и соблазняются и совершают преступления. Мы понимаем, что это их выбор, это их позиция. Но мы сделаем все, чтобы сохранить целостность Украины. По праву владения мы не передавали ни Крым, ни Донбасс соседнему государству. И мы сделаем все, чтобы сохранить нашу страну. Почему? Потому что в этом есть даже христианский смысл. Есть наше призвание. Мы живем в Украине. Украина от Львова до Луганска, от Севастополя до Чернигова ⁇ это наша территория. Мы должны, будучи сильными, не соблазнять соседние государства, чтобы они шли на нас. Поэтому Донбасс не будет восстанавливать Россия, а мы создадим условия для того, чтобы сохранить нашу страну.